Начну с того, что у меня дружеские отношения с главным тренером. Это соперника мы давно соперничаем, друг друга знаем. Я к нему лично отношусь с большим поэтетом и с уважением, потому что он один из немногих профессионалов, который добивается именно постановки кропотливой работы и, и его, его, команда всегда отличается бойцовскими качествами, он привил шахтерский дух в своей команде. Мы с этой командой играли до этого две игры, и э, лучше, чем в Кировоградской зеркале, мы никого не знали в первые. Мы знали, что команда сейчас на ходу, она э, достаточно большую серию не пропускала. Мы смотрели даже трансляцию прямую по тем видениям, и знаем их э, слабые и сильные стороны. Практически, я вам скажу больше, даже мы не каждого игрока разбирали его слабости мы подготовились Я с вами согласен полностью, что это впервые мы начали так редко, забили неплохой гол, но это давление над нами все-таки присутствовало. Это одна атака соперника, которую мы просто земной, ошиблись группой игроков, будем разбираться, Одного и наказывать будем за такую ошибку немножко вырезали игру, и первый тайм, концовка первого тайма была раунд. Во втором тайме, а, значит, мы постарались извлечь уроки, а более надежно стали играть сзади, и понимали, что рано или поздно у нас появятся моменты, потому что и в первом тайме у нас было 3-4 хороших момента, где выручал вратарь соперника. Поэтому ]�ural. я считаю, по моментам абсолютно у нас преимущество, а вот игра была в центре поля и на 90 минут очень напряженный, можно сказать, даже режим. Мы не очень довольны качеством игры, но есть две причины. Первая причина, я уже сказал, что у нас давление психологическое было, результат. Мы не ожидали такого результата. И я благодарю руководству и зрителям за терпение, потому что э, тяжело, наверное, со стороны смотреть, когда команда тонет и ничем никто не может помочь. И второй фактор, который все-таки присутствовал, это, пусть не обижаются руководители городского стадиона, но качество поля оставляет без нас Потому что мяч прыгал, и, если вы помните, в вот этом мы могли пропустить из-за поля мяч. Что, когда подскочил мяч, безобидная ситуация у вратаря. Поэтому вот эти два момента повлияло на качество игры. Но в месте ради мы очень много их перевели и, не, добивались успеха. Сегодня мы не переиграли теперь, но добились успеха. Поэтому я благодарен футболистам за именно психологическую историю. с коллеги, как вы будете готовить команду к шахтерам? К к шахтерам, вот это такие шахтеры имеют, наверное, три равноценных состава. Ну, по крайней мере, два уж ну, я не хотел говорить о шахтере, я скажу следующее. Для нас э, мы очень довольны, что попалась такая команда. Э, все футболисты быть э, в стартовом составе э, в этой игре. Абсолютно страха нет. Есть э, предвкушение праздника и э, неизведанного события. Многие э, футболисты, большинство футболистов не играют на таком уровне. Хотя у нас есть футболист, который забивал на донбасс Реза гол, это Кучеренко. Я лично как тренер больше, по-моему, ну, 4-5 выставлял команду против шахтеров, есть даже и успешный опыт противостояния против Лучевского. Поэтому страха нет, есть уважение к сопернику, есть желание себя продемонстрировать и есть амбиции у каждого игрока. Именно продемонстрировать то, на что он способен. Тем более трансляция. Мы в трех готов трансляции. И я думаю, что после этой игры у нас будет много трансляций с наших стадиона. Поэтому я приглашаю всех болельщиков на этот праздник, который не часто на такие команды европейского уровня приезжают в областной центр.